Приехали на дом. Сегодня уже должны приехать, начать разбирать вот этот сруб, вывозить. И должны привезти камин, который мы заказали 2 числа в Леруа Мерлен. Достаточно по выгодной цене. Почистили снег перед домом. Привезли наш камин. Вместо камина нам привезли только облицовку. Топку не смогли найти. Ждем, когда Леруа разберется. Посмотрим, что же будет в итоге. Судьба какая-то у нас с этим камином. Ждем ответ от Леруа. Надеемся, все решат. В продаже, по крайней мере, топки отдельно у них имеются. Попытка номер 2. Приехали на дом принимать камин. Леруа очень быстро разобрались совсем. Обещал еще не доставить. У нас морозы. Минус 36 сегодня ночью было. Что-то как-то все обледенело. Доставка наша. Принимать идем. Куда-то он не укатил. Все доставили. Все уже проверили. Вот такой камин.
Приехали домой. Сейчас будем варить пиво с такого вот концентрата и делать домашнюю колбасу. Дай! Она была... Отойди, Вик! Мама, сейчас она... Дай палку! Дай палку! Она сидит, дай лапу! Дай! Дай! Можно? Давай зайдем. Дина, сядь, дай лапу. Молодец. Лежать. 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 Я не нашла палку. Нельзя. Купили машину. И также наше пополнение. Диночка. Дина. Дурочка.